эфире наша еженедельная рубрика походного характера. Мой соведущий Артем. Добрый день. Чем сегодня будем заниматься? Будем разжигать костер. Каким образом? Я смотрю, здесь много всего. Здесь батарейка, какое-то непонятное приспособление, то ли железка, то ли что. Ну, это зритель может так подумать, я-то знаю, что это огниво. Есть охотничьи спички и есть вот таких вот два пузырька аптечного назначения. Мы их, я так понял, будем каким-то образом сегодня использовать для разведения огня. Да, это все, что может быть появиться в походе, да и должно быть, если идет группа. Подготовив сухие ветки и вату для воспламенения, мы занялись извлечением огня из батарейки и фольги. Суть проста: при помощи тонкого кусочка алюминия необходимо замкнуть контакты батарейки, вследствие чего металл должен нагреться и зажечь вату. Однако после 3 попыток добиться желаемого нам не удалось. Мне кажется, настал тот самый момент, когда каждый бывалый турист должен сказать: ну черт побери, ну у меня же получалось, вы должны мне верить. Но у нас почему-то сейчас не получилось. Да, ответ в том, я так думаю, что фольга слишком тонкая. Ну что, теперь попробуем другой способ? Ну, способ более проверенный временем. Это огниво. Огниво — это ферромарганцевый сплав, стержень. При воздействии на него тёмным предметом кинетическая энергия, да? Высекается искра. В зависимости от марки, огниво, она бывает до 12 тысяч градусов. Какая-нибудь китайская, пятерка, наверное, будет. Ну, то есть этого все равно хватит для того, чтобы подпалить. Да, хватит. Вроде как у нас сейчас сладкая. Попробуем. Берем те же самые ножницы. Можно немножко покрошить его туда. Сыпется небольшая крошка. Ну, что-то наверняка. И высыпаем. Итак, огниво проявило себя на отлично. Если не говорить о спичках или зажигалке, то огниво прекрасно выручает. Также в солнечную погоду подойдет увеличительное стекло. Однако и это еще не все. Напоследок мы оставили химический способ получения огня при помощи глицерина и марганцовки. Высыпаем марганцовочку вот сюда вот таким вот образом. Так, приготовь водичку. А водичка-то нам сейчас и не понадобится, потому что начинает накапывать уже такой довольно серьезный дождик, поэтому нам стоит поторопиться. Итак, я наливаю глицерин. Так, приготовим труд сразу. Наливаем глицерин. Капаем водички, капаем водички. И сейчас должна пойти реакция. А вот и она. Ну же, воспламеняйся. Давай. Вату бросай. Аптечные принадлежности, такие как глицерин и марганцовка, помогут нам распустить костер. Кстати, вот мы сейчас можем увидеть, как горит охотничья спичка. На нее вот как ты не дуй, она не затухнет. Кстати, можешь полить на нее водой, и она все равно не потухнет и продолжит гореть. Такие спички тоже нужно брать с собой. Ходите в поход правильно, запасайтесь самым нужным и смотрите «Утро на Енисее». Рубрика создана при поддержке экспедиционного центра Русского географического общества Сибирского федерального округа.